Друзьяшки мои, привет! Сегодня я хочу вам рассказать, как разжигать костер. По крайней мере, как делаю это я и как легко сделать новичку. Первое, это я расскажу принцип костра. Потому как кто-то скажет, что надо складывать палочки домиком, шалашиком. Это действительно так, но не обязательно. Принцип в том, что костер горит снизу вверх, то есть сразу накладывать много не надо. Я лично не накладываю никакие палочки никаким шалашиком. Я просто поджигаю. Вот у меня тут такие длинные иголки. Я их поджигаю, но это может быть бумага, может быть картон. Но опять, друзья, картон можно класть только после того, как загорится более тонкая бумага. И это лучше всего туалетными бумажками делать. Либо какими-нибудь салфетками. Но вот эти иголки, это более чем классно. У меня сейчас сухая погода, и все горит идеально. Я не использую никаких дополнительных средств, как средства для розжига. Также, я вам скажу, есть таблетки, как сухое горючее, но я вас учу без дополнительных средств использовать костер. Вот. Вначале кладем чуть-чуть, я поджигаю иголок. Чуть-чуть это вот столько. Вот. Чуть-чуть это вот столько, и делаю их вот так. Там, где пламя, там у меня зажигалка. У меня они не горят, друзья, но они прекрасно горели вначале, смотрите. Смысл в том, чтобы иголки начали гореть снизу. Снизу вверх и вот так их туда. Кстати, разжигаю костер исключительно в плохой одежде, которую не жалко. И обязательно убираю волосы под какую-нибудь косынку, чтобы не вспыхнули. Также от костра будет неприятный запах, и лучше одежду, которую, конечно, не жалко. Так. Что еще хочу сказать? И накладываю по вот таким вот тоненьким палочкам. У меня подходит, допустим, это сухой плющ. Когда я приехала, я срубила весь плющ на участке. Он у меня высох очень быстро, и его очень удобно использовать на розжиг. Также на розжиг удобно использовать сухие водоросли. Вот. И подкладывать по маленьким палочкам, не наваливать, друзья. Я видела ошибки у новичков, да и вообще не у новичков, они наваливают сразу шалаш вот из вот таких вот, или вот таких хотя бы толстых палок, но это вообще ни в какие ворота не лезет, у вас просто ничего не загорится. Сначала только сухое, то что 100% загорится, или иголки, или туалетная бумага. Далее тоненькие веточки, и я их еще чередую, опять же, с иголками. То есть тоненькие веточки и чуть-чуть иголок, вот так вот. Вот столько тоненьких веточек, потом столько иголок, потом столько тоненьких веточек, потом столько иголок. И когда начинает устойчиво гореть, я кладу сверху вот такие палки. Я делаю сейчас на мангале, он у меня несколько раз рыхлен, нестандартной формы, потому что мне удобно так ставить кастрюлю и класть палки.
Вы можете сделать абсолютно так, как вам нужно. Я считаю нужным делать, чтобы у меня было на возвышенности палки, то есть они лежали вот так вот на весу. И под этой палкой горели иголки и тоненькие веточки. Вот. Вот. Чтобы под палкой горели иголки, тоненькие веточки. Потом я вот эти палки накладываю решеткой на мангал. И в промежутки, вот в эти вот уголочки еще кладу, шишки подкладываю. Друзья, не закладывайте сильно костер, чтобы было обязательно место для воздуха. Как снизу должно поддувать под кастрюлей. Заметьте, у меня есть пространство там. Туда же я и подсовываю еще дополнительные иголки. Вот, обязательно пространство иметь. Чтобы не было... Ну, костер горит благодаря кислороду. Вот. Так что вот эти палки тоже лучше, чтобы были на весу. Они у меня сейчас все попадали. Ну, кирпичики стоят в том числе, чтобы палки лежали на весу. А под ними разжигались. Когда вот эти палки толстые, устойчиво берутся как угли, ну, когда уже по ним хорошо ходит пламя, вот как, к примеру, по нижней палке, как, к примеру, по этой нижней палке, тогда уже можно ставить или решетку, или готовить на этих углях, но удобно, чтобы был достаточно высокий мангал. Я, в принципе, поставила на 2 камня, у меня кипятилась вода, и мне достаточно было. Но лучше, когда вот так вот по высоте от низа, как бы, чаши, и куда будет складываться дрова или иголки. Также смотрите, что у меня есть. Это, друзья, чтобы не было пожара. Плитка под костром, бетонная. Вот так вот. Всем пока. Если будут какие-то вопросы, задавайте, пожалуйста, в комментариях.